Там у меня все друзья были военные, и все время хотелось, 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 хотелось. Но думал, что мне не хватит смелости на это. А потом в итоге в один день в 7 утра подумал, что мне надо. Сел в машину, поехал в военкомат, сказал, хочу служить. Я думал, что будет все плохо, блять, что все очень плохо. Но в итоге, я не знаю, я, мы на третий или четвертый день со всеми сдружились, общались, и все, все нормально пошло. Я понял. А ты знал, что да, у меня было видно, что именно 46-ю брата. Отношения? Ты покруты да. пришел? Да. Я видел рекламу и то, что приехал представитель, рассказал мне все, показал и так далее. И как бы я через знакомого, знакомого знал, типа, командира роты, у которого я сейчас. Ага. И все говорили, что типа охрененный командир. Типа, лучше иди, иди к нему, иди к нему. Я вот пошел. Взял все. отношения. Взял отношения и попал в эту роту, в четвертую. Я шел вообще водителем. Водителем, да? Водителем. И вообще, потом был, был момент, когда вообще я думал, что я переведусь в РМ-роту. А в итоге потом пошел на первый выход и понял, что нет водительство это точно не мое. Лучше штурмовать, Лучше штурмовать посадки. Меня поставили обычным, обычным стрелком. Потом поставили после некоторых событий, поставили командиром отделения. Каких событий? Ну просто когда какие-то ситуации происходили стрессовые, командир ну, увидел, что типа, я не, не забоялся и ответственно типа, подошел к этому. Поставил на командира отделения. После еще кое-каких событий, когда я более-менее себя нормально показал, сейчас вот отправляют на офицерские курсы. И вполне реально вот скоро стану офицером и командиром взвода. Все были за военных, а сейчас а сейчас надо доказывать, что, ты, что тебе нужна помощь. Этот э, выход, он длился не самый длинный он был, но он, он длился примерно дней 9 или 10. Но мы теперь на другом чуть направлении. Из-за этого там трудно было и с заходом, и трудно было и с выходом оттуда. Но все вполне реально, если я здесь сижу. Ну да, это что тяжело было. Потому привет. что просто были очень активные штурмовые действия от, да. э, от, от Ну, очень активно они просто себя показали на, этом, на, этом направлении, потому что нас все время крыли и минометом, и всем чем угодно. Mm -hmm. Полили посадку нам очень часто, по, по раз 10 за день было такое. И сегодня получил награду, наивысшую награду бригады, не честь. Да, за что? За вот этот выход. За этот Да. также да. имеется коин и шеврон ваше подразделение? Да. Шеврон дается подразделение. За первые хотя бы 2-3 выхода боевых. А коин? А коин за то, что ты отличаешься как-то особыми действиями или решениями на боевом, на, на боевом выходе. За что конкретно коин был там тебе? За какую ситуацию? Мы с позиции просто, которая уже завалила, нас пробила крышу на нашей позиции. Был прямой приход либо миномета, либо FPV, я уже не помню. И балка треснула и уже типа начала заваливаться. И мы с поля от в, в, с другом моим психом и еще друзьями с Педро сделал с моего выносили оттуда четырехметровые колоды и крыли крышу с ну нет с позиции которая ближе к ага. которая дальше еще туда угу. и там типа никого нет и она типа тоже завалина и прятаться тоже там не один мы выносили оттуда Колоды эти перекрывали крышу, но ну, типа это было очень весело и очень, и очень непросто, так скажем. Я понял. И за это командир вас Да. Нас всех четверых. Ну, мне кажется, типа, планирования нам хватает, всего нам хватает. Мне кажется, что просто у нас не хватает ресурса человеческого. Потому что надо приходить и идти тоже служить.